Крыму 17:00. В эфире радио «Крым Реалии». Крым важное. О чем говорят на кухне, но боятся рассказать по телевизору? Что беспокоит лично вас? Какие проблемы не решаются годами? Добрый вечер, это радио «Крым Реалии». В студии работает Сергей Макрушин. Сегодня мы продолжаем разговор о важных темах, о которых молчат подконтрольные российским властям крымские средства массовой информации. Не молчим об этом мы. Напомню, что не молчим мы на средних волнах, на частоте 648 АМ. Вы можете слышать нашу трансляцию. Также вы можете нас слышать на сайте «Крым Реалии» и на канале «Крым Реалии» в YouTube. Сегодня мы будем говорить об очередном обыске в Крыму. Обыском завершается 2021 год, обысками он и начинался. Очередной год для Крыма, вот об этом мы, обо всем и поговорим. Да, о новой тактике, которую применяют в Крыму российские силовики. Вы можете присоединиться к нашему разговору, сделать это очень просто. Звоните нам по телефону 8 800 10 06 926, по этому номеру к нам можно дозвониться из Крыма и соседней России. 044 490 2905. Этот номер телефона работает для тех, кто слышит нас на материковой части Украины. Также я напомню, что мы ведем прямую трансляцию на канале «Крым Реалии» в YouTube. Присоединяйтесь к нам на этой площадке. Здесь вы можете не только видеть наши радиоэфиры, но и комментировать происходящее. Здесь работает чат, можете общаться друг с другом, задавать нам и нашим собеседникам вопросы. Итак, в Крыму, в поселке Советском, 28 декабря силовики российского центра утром в 7:20 утра начали обыск в доме крымского татарина 34-летнего Рустема Ибадлаева. Об этом сообщили в гражданском объединении «Крымская солидарность». В съемном доме с Ибадлаевым живет жена и 3 детей. По словам активистов, силовики утверждают, что следственные мероприятия касаются предыдущих хозяев дома. Во время обыска вооруженные люди оцепили дом. Около дома собрались соседи Ибадлаева и жители поселка. Пресс-службы силовых ведомств Крыма пока не сообщали о соответствующих следственных действиях. Позже стало известно, что по итогам обыска у Рустема Ибадлаева силовики никого не задержали. Как сообщали в Крымской солидарности, выяснилось, что мероприятия правоохранителей проводились из-за прежнего владельца помещения, о котором нынешние жители дома не располагают информацией. Сотрудник центра Николай Лапик задал несколько вопросов семье и собравшимся, после чего силовики уехали и никого не задержали. Отец Рустема сообщил, что внутри находились дети, но сейчас они себя чувствуют удовлетворительно, рассказали в Крымской солидарности. Поговорим об этом с корреспондентом Крымской солидарности Зиданом Аджикилямовым подробнее. Он с нами на связи. Зидан, добрый вечер. Добрый вечер. Итак, стало ли что-то более подробно известно о том деле, по которому силовики приходили в дом Ибадлаевых? Ну, подробности какие? После окончания обыска я, конечно же, зашел, чтобы поговорить с семьей, с Рустемом Ибадлаевым, также с его супругой. Ну, они рассказали в подробностях, что в основном это следственное мероприятие проходило, они хотели узнать о прежнем хозяине этого дома. Так как Рустем Ибадлаев, он снимает там и как на съемной квартире живет. Ну, в принципе, больше никакой информации нету. Почему? Так как Рустем Ибадлаев сам не располагает никакой информации о прежних жильцах, он сказал, что я не знаю. И, конечно же, Рустем Ибадлаев и его семья очень сильно возмущены тем определенным давлением, да, то, что с утра ворвались с автоматами
в дверь очень сильный стук, потом... Вот об этом я хотел уточнить, как вообще силовики мотивировали то, что они действительно рано утром пришли, как мы видели по кадрам прямой трансляции, были снова в боевой экипировке. Если они пришли совсем по другому делу, да, к тем людям, которые в этом доме больше не живут. Вот, кстати, стало ли известно, как долго Бадлаевы живут в этом доме, и как долго там не живет тот, к кому силовики, как они объясняют, на самом деле пришли? Ну вот, со слов Рустема Ибадлаева, он говорит, уже прежние жильцы 10 лет как там не живут. Рустем Ибадлаев снимает там квартиру, и вот я помню еще, он туда когда заселился, у него еще один ребенок, кажется, был. Сейчас у него уже 3 малолетних детей. Вот получается, это уже вот этот весь промежуток времени, как бы Рустем Ибадлаев там проживает. Естественно, что об этом должен был знать как бы участковый, об этом знают соседи, как бы, и все возмущение именно вокруг этого и строилось, что Рустем Ибадлаев, как бы супруга его утром услышала, что во дворе кто-то ходит ранним утром, и потом стук в дверь, она будит своего мужа, чтобы тот узнал, что происходит. Рустем подходит к двери, открывают, где ему сразу кричат «лежать». Он говорит, холодный пол, пришлось лечь, я лег, после чего его подняли и уже вот начали потом только разъяснять вообще причину прихода, что якобы они пришли провести обыски, найти какие-то вещи, принадлежащие прежним хозяевам. Потом расспрашивали о прежних хозяевах, но Рустем Ибадлаев как бы не располагает этой информацией. Он говорит, я не знаю, я вот уже столько лет снимаю здесь квартиру, живу как бы с детьми, с малолетними и с женой. Ну, на чем они как бы провели обыск, посмотрели, ничего не нашли, составили протокол, что ничего не нашли, и на этом обыск был завершен. Возникло ли какое-то понимание? То есть что это было? Это действительно ли вот такая ошибка силовиков, либо это просто был таким образом найден повод для того, чтобы прийти и обыскать дом Ибадлаева? Ну, сложно сказать, что силовики не знали, наверное, о том, что прежние хозяева там уже не живут. Ну, в частности, участковый и местные сотрудники полиции по-любому должны, наверное, знать, что кто где проживает. Из-за этого здесь как бы сложно сказать. Но Рустем Ибадлаев и его семья расценивает это как давление, которое вот уже сколько лет продолжается в Крыму, эти обыски, эти задержания. И он как бы видит, что это вот... Зная, они пришли все равно вот, как бы провести обыск и этим самым показать, что вот, ну, мы оказываем, да, вот такое давление. Здесь важно сказать, что это все происходит на фоне участившихся обысков и задержаний в Крыму. Не так давно мы рассказывали в нашем эфире об истории Наримана Аметова, которого похитили 17 декабря из дома, подвергли пыткам, а потом вернули домой, взяв с него вот какую-то расписку о неразглашении. И в связи с этим вопрос такой, как люди вот реагируют на новые обыски, да, с большей ли тревожностью воспринимаются визиты силовиков в дома сейчас? Ну, конечно, да, у нас замечается, например, также и у Наримана Аметова очень большое количество людей собралось, и также в соцсетях это очень сильно как бы видно, что люди возмущены, это вот тот комок снега, который вот накатывается и идет, и видно, что народ, естественно, как бы с опаской к этому подходят. Эти любые обыски, любые приходы сотрудников в дома крымских татар, это уже расценивается как давление, да, на народ в общем. Я благодарю вас за беседу. Напомню, что с нами на связи был Зидан Аджикелямов, гражданский журналист из Крыма. Мы продолжаем наш разговор, и к нашему разговору подключается Тарас Ибрагимов, журналист Суспильного телевидения. Тарас, добрый вечер.
Добрый вечер. Итак, мы видим обыски, которые прошли в советского района Крыма. Они не закончились задержанием. И, как пояснили силовики, они приходили с обыском по делу, по которому проходит другой человек, который жил ранее в этом доме. Как мы сейчас выяснили, порядка 10 лет назад он из этого дома выехал. Вот неужели силовики не могли знать о том, что этот человек уже в этом доме 10 лет не живет, или это был такой предлог для того, чтобы прийти и обыскать жилище Ибадлаевых, по вашему мнению? Да, мне кажется, что вот я просто в связи с тем, что слежу за тем, что происходит в Крыму, потому что как бы Крым до сих пор находится в сфере моих журналистских интересов, и у нас конец календарного года, и я для себя подбиваю какие-то итоги и тенденции уходящего года. И мне кажется, что вот одна из тенденций уходящего года – это то, что репрессии в отношении крымских татар становятся, приобретают такой иррациональный характер. Потому что, логики и каких-то предсказуемых действий и шагов со стороны сотрудников местных силовиков все меньше и меньше. Потому что, раньше мы могли хоть как-то прогнозировать какие-то вещи и понимали, кто может находиться в зоне риска. Это там активисты, гражданские журналисты, это люди, которые публично как-то проявляют свою позицию и так далее. Конечно, безусловно, мы видели репрессии и задержания в отношении людей, которые до этого не проявляли какую-то активную гражданскую позицию, но тем не менее, вот эта тенденция какого-то абсолютно иррационального давления и какой-то ситуативных репрессивных практик, она проявляется все больше и больше. Мне кажется, что эта тенденция будет продолжаться в следующем году. То есть общая рамка мне понятна, потому что, в принципе, крымские татары, для нас понятно, что крымские татары, с ними разговаривают на языке репрессий уже 8 лет. Но если этому углубляться и смотреть более точечно, то появляются вот такие вот какие-то иррациональная логика. Тарас, вы внимательно следите действительно за политическими процессами в Крыму и долгое время следили за ними непосредственно в Крыму, бывая, пока вам не запретили въезд на Крымский полуостров. Вот давайте поговорим о том, что произошло в 2021 году, да, как изменились вообще тенденции того, что происходит в сфере прав человека и в связи с политическими преследованиями в Крыму. Чем нам этот 2021 год, к сожалению, запомнится? Действительно, мне кажется, важно говорить о тенденциях уходящего года. И одна из таких еще важных тенденций, то, что мы наблюдали, по сути, последние 3-4 месяца, всю осень в Крыму. Если говорить о правах человека, то это, конечно же, сужение и такое схлопывание, я бы даже сказал, быстрое какой-то публичного пространства для проявления своей какой-то позиции, если ты не согласен с тем, что происходит в Крыму. Я объясню свою мысль. Раньше можно было говорить о том, что, скажем так, ты мог выйти под суд, публично как-то поддержать человека, хотя бы стоя под судом, следить за этим процессом, поддержать родственников, постоять под судом, чтобы политзаключенные и люди, которые оказались на скамье подсудимых, понимали, что они остались не одни. То есть, какой-то такой публичный протест. И последние 4 месяца мы наблюдаем, что этот публичный протест очень сильно подавляется в Крыму. Людей задерживают, используют эти ковидные ограничения в Крыму абсолютно в репрессивных таких практиках. И массовые административные задержания, которые мы наблюдали, да, были волны какие-то, 17-18 год, можно вспомнить массовые задержания порядка 80, а то есть 100 человек, когда люди выходили на одиночные пикеты. Но раньше люди могли приходить под суды, и они понимали, что это более-менее какое-то безопасное место
даже если вот ты находишься под судом, даже если ты выражаешь какую-то свою солидарность с политзаключенными. Сейчас вот это публичное такое пространство, оно сужается. И я думаю, что 2022 год, опять-таки, вот эти ковидные ограничения, они очень удобные для силовиков. И я думаю, что в 2022 году это только продолжится. Ну, конечно, пытки. Пытки стали вообще как бы чем-то, скажем так, силовики пытаются как-то узаконить, наверное, с их точки зрения, или ввести в какую-то норму, практику. О проблеме пыток теперь говорят не только те, кто занимается вот правозащитой по Крымскому полуострову, мониторит ситуацию в Крыму, теперь все громче о проблеме пыток говорят и в соседней России. Вот в нашем предыдущем эфире на эту тему один из спикеров говорил о том, что Крым — это такая площадка, да, для испытания тех технологий, репрессивных практик, которые затем применяются в России. Вот не согласны ли вы с такой точки? Согласен. Нет. Не согласен. Мне кажется, что Крым как раз-таки, возможно, в каких-то других практиках Крым и площадка, и там поле для экспериментов силовиков, но пытки в России — это норма уже, скажем так, мне кажется, последние лет 10. Пытки в тюрьмах. Мы видим вот этот архив, который опубликовал ГУЛАГу НЕТ, и там архивы за 5 лет, за 10 лет, и это абсолютная норма в тюрьмах, в колониях. Пытки применялись и раньше там, в разных и политических, и неполитических делах в соседней России. В Крым просто эта практика перекочевала. И в Крыму, кстати, она, мне кажется, ее сложнее, скажем так, сделать нормой, потому что мы видим какое общественное сопротивление этому явлению со стороны крымских татар. Буквально вот последний этот пример Наримана Аметова, которого пытали, 400 человек собралось у него под домом, проявить какую-то солидарность и поддержать человека. Я не думаю, что можно увидеть что-то подобное в соседней России, если человека узнают, что человека пытали, увидеть такую солидарность. Поэтому в Крыму, Крым отличается в этом плане как раз-таки гражданской позицией, сопротивлением ненасильственным и несогласием с тем, что пытаются, с теми практиками, которые пытаются навязать силовики. В Крым это приходит позже, даже элементарно на этом последнем примере. Если почитать там монолог или послушать этот монолог крымского татарина, опубликованный на сайте Крымской солидарности или на сайте издания «Граты», то пытали его, если мы правильно понимаем, люди, которые приехали из России. То есть, по крайней мере, вот человек запомнил диалог, что к нему обратился силовик и говорит, я приехал сюда пытать, ломать таких людей, как ты, и мне за это ничего не будет. Собственно, картина, которую мы видим. Это тоже как бы еще одна тенденция, то, что силовики, в принципе, силовой блок в России, он деградирует с точки зрения расследования уголовных дел, в принципе, того, чем должны заниматься силовики. Потому что, пытки, мне кажется, это побочный такой эффект деградации силовых структур. Потому что легче всего выбивать какие-то нужные тебе показания, привязав человека скотчем к стулу и прицепив к нему провода и включив ток. Вот вы говорите о том, что общество в Крыму и в соседней России по-разному реагирует на то, что происходит, да, на то, как действуют российские силовики, на то, как российские силовики применяют пытки. Мы действительно видим, что реакция разная. В Крыму люди собираются возле тех домов, где проходят обыски. В Крыму люди действительно стараются выйти или к зданиям судов, или к органам следственным, да, чтобы поддержать тех людей, которые находятся по политическим обвинениям, но есть ли у этого какой-то результат? Отличается ли конечный итог вот от того, что происходит в России, и от того, что происходит в Крыму?
Мне кажется, Крым до сих пор остается регионом, где сохраняется активное гражданское ненасильственное сопротивление. Насильственное сопротивление, в принципе, невозможно. Оно как бы такое утопическое в Крыму, потому что ты просто либо окажешься на скамье подсудимых в лучшем случае, либо просто тебя убьют. Ненасильственные практики борьбы с репрессиями, с произволом, полицейским, силовым произволом, они в Крыму сохраняются на достаточно высоком уровне, и здесь нужно отдать должное крымско-татарскому сообществу, крымским татарам. Они, имея за спиной опыт ненасильственной борьбы в советское время, они сохраняют эту форму, эту практику сейчас в современной России. Ну а про российское общество судить мне сложно, но мы можем видеть на каких-то таких ярких примерах, как, например, сегодняшний пример, не нужно далеко ходить, это ликвидация международного мемориала. Да, мы видим там определенное количество людей под судами, активистов, скорее всего, правозащитников, каких-то аффилированных с правозащитной деятельностью людей, просто, возможно, неравнодушной части общества. Но, в принципе, по большому счету, российскому обществу не холодно, не жарко от ликвидации мемориала. Хотя это знаковое событие в сфере прав человека, и это просто огромный откат назад. Я буквально несколько дней назад слушал одну из лекций в Сахаровском центре онлайн, где российское правозащитное сообщество обсуждало, скатывается ли Россия как государство окончательно в тоталитарный тоталитаризм, и, скорее всего, да, они приходят к выводу, что скатывается. И, конечно, ликвидация мемориала – это, яркий тому пример. Это уже даже не авторитарные практики, это тоталитарные практики. Завтра заседание по ликвидации правозащитного мемориала. И мы можем прогнозировать, что, скорее всего, и его ликвидируют, потому что, а как по-другому, если мы видим сегодня такое решение. И, в принципе, я не вижу какого-то большого резонанса в российском обществе. А есть ли от этого какой-то эффект в Крыму? Я думаю, что крымским татарам важно просто сохранять какую-то возможно, не всегда различимую для нас черту между, в принципе, обществом и силовым блоком, и государственным аппаратом, и государственным давлением, просто проявляя, этот протест, это просто способ эту линию не отодвигать назад. Потому что если ты не будешь сопротивляться, то силовой блок, государство, оно будет с каждым днем наступать все больше и больше и больше. А возможно, просто публичный протест, он как-то хотя бы, хоть как-то может обезопасить какую-то часть крымских татар от репрессий завтра. Спасибо за комментарий. Я напомню, что с нами на связи был Тарас Ибрагимов, журналист Суспільного телевидения. Мы продолжаем наш разговор. И говоря о поддержке, о солидарности в Крыму среди крымско-татарского народа, нужно сказать, что крымско-татарские старейшины записали и опубликовали видеообращение в связи с неадекватной жесткостью действий российских силовиков. Давайте послушаем одно из таких обращений. Говорят, старейшина Белогорского района конкретно, говорит Сейран Бекиров. Это уже не первый случай. Это правовое государство. В конце концов, у нас есть право на жизнь, есть право на защиту. Как можно издеваться так над людьми? Прийти под предлогом арестовали, а потом измучили и отпустили. Что это такое? Мы просто выражаем, требуем разобраться с этой вопиющей несправедливостью по отношению к нашему брату, и не только к нему, по отношению ко всем людям. Как может правовая система пытками заниматься? Что это, бандитский Петербург уже в конце концов? Что это такое? Службы безопасности вместо охраны издеваются над человеком, который ничего абсолютно не делал. Абсолютно.
Да, мы все крымские татары. Да, мы мусульмане. Что еще от нас хотите? Мы говорили «Ля иляха илля Мухаммад Расул». И умрем этими словами, и жить будем этими словами. Сколько можно издеваться над нами? Сколько можно репрессий этих? Это был фрагмент. Вы можете полностью ознакомиться с этими видеозаписями на YouTube-канале Крымской солидарности. 24 декабря к дому Наримана Аметова, историю которого мы рассказывали в одной из наших предыдущих радиопрограмм, пришли люди его поддержать. Встреча переросла в митинг. Вот о чем там шла речь, мы подробно поговорим с Нариманом Аметовым. Он с нами на связи. Нариман, добрый вечер. Слышите ли вы нас? Да, я вас хорошо слышу. Да, и мы рады вас слышать в нашем эфире. Итак, расскажите, вот пришли люди поддержать вас, коротко скажите, о чем шла речь и что больше всего беспокоит вот людей в связи с вашей историей? Люди на самом деле с первых дней после моего обыска и пыток как бы забрали меня. С первых дней приходили. Очень много людей приходит, которых даже я не знаю, поддерживают. И, видать, после пятничной молитвы очень многие, видать, решили приехать ко мне, как бы поддержать. Очень многие люди поддержку дали мне, ну, духовную, как бы просят, ну, делают молитву, просят, чтобы у меня все было хорошо, не трогали меня. На самом деле поддержка очень сильная. Я это ощутил на себе. Я был удивлен, когда я увидел, что начали люди в таком количестве приходить ко мне. Много неравнодушных. На самом деле народ знает и ощущает на себе то, что происходит уже 8 лет. 8 лет этот народ именно давит. Незаконно давят. У нас, к сожалению, мало эфирного времени, буквально несколько минут остается. Конкретно по вашей истории, скажите, видите ли вы возможным привлечь вот тех силовиков, которые вас похитили, которые применяли к вам незаконные методы допроса, видите ли вы возможным привлечение их к ответственности и собираетесь ли это каким-то образом делать? Да, конечно. Смотрите, меня преследуют с 2014 года. И до сегодняшнего, до вот этих 17 декабря 2021 года. Теперь я написал заявление в военно-следственный комитет морского флота, который занимается непосредственно с ФСБ, и я требую наказать этих людей. И требую не просто наказать, а пересмотрели, чтобы все дела ФСБ, которые провели и незаконно посадили крымских татар, потому что так как они надо мной работали и предлагали дружбу, давили, угрожали и предлагали дружбу, я вижу здесь одно. То, что как скрытым свидетелем, то, что нужно сказать, чтобы такой человек, как они хотят меня сломать, чтобы выходил и наговаривал на кого-либо. Знаю я этого человека, не знаю, и наговаривал. Поэтому я также требую, чтобы все их дела пересмотрели и допросили скрытых клиентов, не клиентов, а свидетелей. И там пускай разберутся, потому что незаконно очень многие ребята по 20, по 15 лет сидят несправедливо. В тот момент, когда занимаются сотрудники ФСБ, с такой все грани закона перешли и пытают людей. Эти пытки просто не передать. На самом деле, кто-то может подумать, смешно это и так далее. Под этими пытками я даже мог бы оговорить, понимаю трезвыми мыслями, то, что даже там я мог бы оговорить, наклеветать на свою родную мать. До такой степени это непереносимая боль, и там на все ты готов и подписать, и взять, и так далее. И я поэтому не буду останавливаться только на военном следственном комитете, если даже они приведут меня в какой-нибудь тупик, я буду идти до конца, буду писать выше, буду обращаться выше властям, и чтобы те люди понесли наказание.
Спасибо вам. Держите нас, пожалуйста, в курсе. Я напомню, что с нами на связи был Нариман Аметов, житель Старого Крыма, которого 17 декабря похитили и увезли на допрос, предположительно, сотрудники ФСБ. Нариман Аметов в нашем одном из предыдущих эфиров рассказывал о том, какие пытки к нему применялись. Этот эфир для вас провел Сергей Макрушин. Оставайтесь вместе с радио Крым Реалии. Я напомню, что в 19:15 по Симферополю начинается программа «Крымский вечер» с Александром Янковским. Не пропустите, а мы с вами увидимся и услышимся в следующий день в 17:00 по Симферополю и в 16:00 по Киеву. Всего доброго, будьте здоровы.